привет, ребята! Я знаю, что вы любите видео о моем питании, о том, как я тренируюсь, и почему бы не показать вам один день из моей жизни. Так что давайте проведем этот день вместе со мной, мой идеальный фитнес-день. Я наконец-то наладила свой режим и теперь стараюсь вставать в 8 утра. И, конечно же, утро типичного блогера начинается с просмотра социальных сетей. В первую очередь это мой инстаграм. И, кстати, вы подписаны? Меня постоянно интересуют новинки в мире фитнеса и здорового питания, поэтому я решила попробовать новый сервис по доставке полезной еды. В Москве, кстати, с этим вообще просто, много выбора подобных предложений, но лучше, мне кажется, довериться профессионалам. Еще вечером в приложении я присмотрела, чтобы заказать у MF Kitchen, и я выбрала питание для девушек, которые тренируются 4-5 раз в неделю. Кстати, здесь же в приложении можно будет отслеживать свой прогресс. Посмотрим, что привезет курьер, а пока можно поспать полчасика. Так, что тут у нас? Все очень удобно упаковано. Конечно, я бы хотела что-то поменять в рационе, к примеру, суп, но это не проблема, в следующий раз можно будет составить рацион по моим желаниям. Я вот тут представила, насколько это удобно, если брать такой пакетик в дорогу. Мне это точно пригодится. После того, как я разложила все коробочки в холодильник, конечно же, приступаем к банным процедурам. Так как мне предстоит утренняя тренировка, я просто умою и увлажню лицо, а также почищу зубы. Девять часов и время завтрака, который у меня уже готов. Сегодня это овсянка на воде с ягодами, но перед этим я выпью витамины и жиры. Без этого шага мое утро не начинается. Да, это очень странный процесс. Интересно, я одна такая, которая так глотает таблетки? YouTube заменил мне телевизор уже давно. Ставь лайк, если тоже ешь, когда смотришь это видео. Ну что ж, это было действительно вкусно и, главное, полезно. Пора отправляться в парк, ведь с тех пор, как потеплело, я тренируюсь только на улице. Так, что бы надеть? С собой мне понадобится взять некоторые вещи, поэтому я возьму рюкзак. Я очень часто беру с собой эластичные ленты, с которыми можно делать очень крутые упражнения. Конечно же, плеер. Тренировка без музыки для меня не тренировка, и вы это знаете. Возьму резинку для волос, чтобы они не мешали. Книгу, которую я сейчас читаю на английском. Увлажню губы гигиенической помадой и бутылочку, которую сейчас замешаю БЦА. Также я возьму с собой следующий прием от MF Kitchen, так как меня не будет 3-4 часа, как раз пройдет время для следующего приема пищи, а их важно не пропускать. И утром я очень стараюсь не забывать надевать мой фитнес-браслет, для меня действительно большая мотивация в конце дня наблюдать свою активность. К 10:30 я в соседнем парке, и мы с мужем его просто обожаем. Тут такое спокойствие по сравнению с городской суетой, и даже можно встретить милых белочек.
Обычно я прогуливаюсь быстрым шагом примерно 5-6 км в час и, достигнув своей любимой площадки со ступеньками, начинаю тренировку. Каждый раз я выполняю разные, мною любимые, иногда новые функциональные упражнения. Обычно это круговая тренировка с 5-6 упражнениями на все тело с небольшим отдыхом в 5 минут между кругами. Именно так я сейчас тренируюсь, ничего сложного и никакого супер тяжелого инвентаря. Ну и как же не рассказать вам о том, в чем я сейчас одета. Мне нравятся многие марки спортивной одежды, поэтому я всегда надеваю то, что для меня комфортно, независимо, сочетаются эти фирмы вместе с собой или нет. Примерно к 11 я заканчиваю свою тренировку и отправляюсь на прогулку по парку вместе с мужем. Да, как вы думаете, кто меня снимал все это время? В последнее время я стараюсь больше читать, так как я заметила, что очень много времени провожу за компьютером. А что может быть лучше чтения увлекательной книги на свежем воздухе? Настало время перекуса, и хорошо, что он у меня с собой. Я просто обожаю сырники, и эти с ягодами и киви оказались очень вкусными. Я все, можно отправляться домой. Конечно же, после интенсивной тренировки, прогулки нужно принять душ, и вот мои помощники в этом деле. Кстати, напишите в комментариях, какими косметическими средствами для тела вы пользуетесь. Уже почти 3:30, и даже если я не сильно проголодалась, пора бы пообедать. Правильное питание не предполагает чувство голода, нужно всегда чувствовать себя сытой, чтобы организм не испытывал стресс. По моему рациону сейчас у меня чечевичный суп, и, кстати, я думала, что он будет не очень вкусным, и ребята MF Kitchen приятно удивили, кстати, очень сытно, и на второе у меня котлетки с овощами. Уже 4 часа, и мы с мужем решили прогуляться в торговый центр и сходить в кино.
В последнее время я стараюсь меньше носить одежду спортивного стиля, когда это не предполагает тренировку. Как часто вы надеваете юбки и каблуки? Этот торговый центр Рио мы обошли вдоль и поперек. Тут же мы ходим в тренажерный зал, вернее, я уже как 3 месяца посещаю только сауну. Раньше я как-то прохладно относилась к шопингу, но сейчас меня просто не вытащить из магазинов одежды. Хочется купить все. В любом большом торговом центре есть фудкорты с не очень полезной едой, и недолго думая я решила перекусить своей едой. Никогда не понимала, почему люди стесняются доставать и есть свою еду в кафе или на улице. Вы же заботитесь о своем здоровье, это главнее, чем мнение окружающих. А на перекус у меня сегодня рыбные нежные котлетки с овощами. Сегодня премьера мультика, который мы очень долго ждали, «В поисках Дори». Кто смотрел, как вам? Мне кажется, нет ничего лучше первой части. Очень редко бывает, когда продолжение фильма бывает таким же классным, как первая часть. Мы уже дома, я сразу же бегу к холодильнику за ужином, ведь с перекуса прошло уже 3 или 4 часа. Как по мне, курица и легкий салат – это идеальный вариант на вечер. Белок и клетчатка, не слишком сытно, и питательные вещества перед сном получены. Кстати, я подумываю о том, чтобы снять новый ролик, что в моем холодильнике и вообще на моих полочках. Как видите, для полезных вкусняшек у меня выделена отдельная полка. Казин у меня, к сожалению, закончился, и по итогу сегодняшнего рациона от MF Kitchen мне бы хотелось добавить какой-нибудь протеиновый десерт. Я видела, кстати, что он у них есть. Готовясь ко сну, я, конечно же, смываю макияж, очищаю кожу, чищу зубы. После того, как мне вырвали зубы мудрости, я очень внимательно отношусь к гигиене рта. И отправляюсь в кроватку. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если это так, ставьте лайк, и мы с вами встретимся в следующем ролике. Всем пока!